Всем привет, друзья! С вами Алекс, вы на канале Alex Gamify. Тут мы обсуждаем экосистему TON и токены в этой экосистеме. Что если я вам скажу, что нас ожидает еще один большой вкусный дроп от Notcoin, от DOX, от Hamster Combat 2, то есть будет сначала первый, потом будет второй, а также от токенов других проектов в экосистеме TON. Давайте разбираться, как это работает, кто будет этот щедрый самаритянин, который будет покупать токены, чтобы их потом раздать. Открою секрет, таких людей нет, и никто просто так свои деньги тратить не будет. Но есть в блокчейне TON две биржи, это StoneFi и DeDust. Абсолютно каждая покупка или продажа токена, она сопровождается комиссией, то есть вы можете торговать любыми токенами и будете отправлять комиссию на StoneFi либо на DeDust. Больше того, если у вас скачан TonKeeper и вы пользуетесь этим приложением, то, соответственно, TonKeeper получает реферальную комиссию от ваших продаж. Ну, вернее сказать, как от покупок, так и от продаж. Зашли вы, купили себе доксов, TonKeeper получил комиссию. Сделали свап, и биржа StoneFi выплатила TonKeeper реферальскую комиссию. Ну что, если я вам скажу, что есть приложение в Telegram Mini Apps, которое делится с вами этими замечательными комиссиями? На самом деле все очень-очень просто, погнали разбираться. Есть приложение TimePrice, ссылку на него я оставлю в описании и закрепленном комментарии. Мы видим, что она сейчас участвует в Open League, что здорово. Что тут есть? Тут есть раздел Airdrop, и раздел Профиль и раздел, соответственно, с токенами. Давайте разберемся подробнее. Для начала нас интересует раздел Airdrop. Перехожу в этот раздел и вижу список токенов. Ну, допустим, я хочу продвинуть токен DOX. Вижу DOX, нажимаю продвигать. Зарабатывайте достижения, посмотрите рекламу, траля-ля, и получите одну монету. Супер, 10 секунд прошло, рекламу я посмотрел, вижу эти замечательные конфетти. Что произошло? У меня, соответственно, изменилась энергия, было у меня 20 энергии, стало 19. Да, и прокачал, я что сделал? Я прокачал карточку с доксом. То есть, да, вот она карточка DOX 3 из 10. То есть, это пока первый уровень, даже 0 звездочек. У меня есть карточка Time, где есть 1 звезда. Есть карточка Shiva, где есть 1 звезда. Ну, в общем, это что-то вроде аналогии с хомяком, где мы прокачиваем карточки и тем самым претендуем на дроп. Только если в хомяке это какие-то эфемерные карточки, непонятные карточки, то что? Тут мы можем зайти абсолютно в любой токен, допустим, это будет Time, и можно посмотреть всю информацию по этому токену. Я могу нажать подробнее, ознакомиться. Я вижу токен какого проекта я прокачиваю. Я могу ознакомиться, что ребята делают, что происходит, как ведет себя график, да, что там вообще происходит с этим проектом, кто покупает, кто продает. Ну, это, наверное, уже больше для тех, кто в теме, кто хоть раз как-то покупал или продавал токены в тоне. И, конечно же, абсолютно во всех токенах есть такая замечательная кнопочка, как Swap. То есть я могу прямо из приложения, как вот мы пользовались там Wallet или TonKeeper, да, в данном случае я могу открыть, нажать на кнопочку Swap и купить себе немного тайма, например. Или захочу, если да, я продам какое-то количество тайма, получу тон. Все это упадет на мой кошелечек. Ну, естественно, кошелечек мы подвязываем в разделе профиль. К чему это я? В чем прикол всей этой истории? В том, что есть разное количество токенов, их абсолютно огромнейшее количество в блокчейне TON, и можно выбирать реально существующий проект, который прямо сейчас торгуется, который прямо сейчас токен можно купить, можно продать и, соответственно, претендовать на дроп от этого токена. Чтобы претендовать на дроп, нужно прокачивать карточки этого самого токена, то есть у каждого токена максимально 100% энергии. То есть мы с вами видим, что доксы торгуются, доксы кто-то покупает, кто-то продает, да, какой-то дроп сыпется. Мы можем прокачать карточку DOX максимально, мы можем прокачать карточку Gram максимально, TWIF, например, да, или Notcoin. И тогда проект, когда будет проводить airdrop всех токенов, будет смотреть, какое количество токенов вы прокачали, насколько сильно вы прокачали карточки. И, соответственно, исходя из этих критериев, будет выделяться вам дроп.
Но опять же, чтобы раздавать токены, кто-то должен за это заплатить. Как можно раздавать токены, когда их еще не существует? Это мы уже все видели, да, что Notcoin, что Hamster Combat, что Dox. Можно было просто зайти в приложение, либо потапать, либо просто покликать, либо еще что-то сделать. Токенов не существует и, соответственно, их раздают. Но в этом формате, когда токены уже есть, они уже залистились на бирже, кто их будет покупать, чтобы потом раздать? А тут все очень просто. Заходим в Notcoin, видим, что, например, в Notcoin раз, два, три, 4 транзакции за минуту времени на DEX произошло. И так каждую минуту, когда больше, когда меньше. Тем самым люди торгуют токенами. И это только Notcoin. Торговля идет абсолютно всеми токенами, абсолютно везде, в разные промежутки времени. Чем больше объемов торгуется, тем больше комиссий биржи выплачивают за реферальные вознаграждения. Плюс малоизвестные проекты могут зайти в приложение, как, допустим, в данном случае, да, Bullcoin, идет следующий баннер, сейчас мы увидим какой-то следующий проект, Defender Capital и так далее. То есть их, в принципе, можно увидеть также еще вот в этом списке. Проекты заходят, и какая-то часть из них выделяет какое-то количество своих токенов для дропа в Time Price. Тем самым наша задача, получается, состоит в том, чтобы выбирать самые интересные, самые вкусные, самые яркие проекты, которые торгуются токенами, и, соответственно, заходить и прокачивать эти карточки этих замечательных проектов. Например, Dox, да, там может быть большая торговля, но и с другой стороны большая конкуренция, потому что абсолютно также другие участники приложения качают карточку с Dox. Тем самым дроп, который будет от доксов, распределится между участниками, теми, кто качал карточку с доксами. Но, допустим, если какой-то проект, например, Twift, Trump Weavehead, Memecoin, выделил определенное количество монет под дроп, но людей, например, качало его меньше, количество монет и ценность этих монет на человека может быть значительно выше. Поэтому какие карточки качать и насколько сильно их качать, зависит только от вас. В каком-то проекте могут быть только реферальные вознаграждения раздаваться, а какой-то проект целенаправленно выделил монеты для раздачи пользователям Time Price. Также обращу ваше внимание, что абсолютно под каждым токеном есть обозначение holder. Holder. Видите, что везде тут серенький крестик. Я переключил на свой основной аккаунт, и мы видим, что под каждой карточкой у меня показывается, холдер я этого токена или нет. Если я держу этот токен, то в верхнем правом углу у меня, соответственно, обозначение, что я холдер. Здорово, круто, прикольно. Если такого нет, и я, например, претендую на дроп от грамм, да, у меня есть кнопочка «Стать холдером». Я могу на нее нажать, и всего-то нужно, чтобы я стал холдером, примерно 0,1 тонн. И, в принципе, по нажатию на одну кнопочку я могу стать холдером, у меня запускается транзакция, и я могу ее подтвердить для того, чтобы стать холдером грамма. Здорово, транзакция прошла, буквально через несколько минут у меня будет обозначение, что я теперь холдер грамм. Я могу точно так же поддерживать этот жетон, продвигать его, да, всячески, чтобы претендовать на больший дроп. Ну а чтобы было совсем весело и интересно, можно приглашать друзей. Есть специальная карточка рефералы, соответственно, можно нажать пригласить и друг пригласится. Также есть лидерборд, то есть в настройках можно поставить показывать меня в рейтинге, и тогда наша аватарка, наше имя будет показываться в рейтинге. Есть рейтинг за все время, можно сравнивать, кто сколько монет заработал. И есть рейтинг за неделю. Кстати, небольшой лайфхак по поводу того, как привлекать рефералов, как привлекать друзей. Абсолютно в каждом токене, будь то Notcoin, Trump Weavehead, Bitcoin и так далее, есть такая штука, как график. То есть вот мы зашли на страницу токена, мы можем поделиться, нажимая на кнопочку «Поделиться», и у нас выходит, собственно, ссылка с информацией о токене, сколько там держателей, цена токена, капа и так далее. То есть мы можем прямо эту ссылку отправить либо друзьям, которые холдят этот токен, либо в чат, либо там модератора, чтобы их также привлечь ко всей этой движухе, чтобы комьюнити сражалась, соревновалась, прокачивала карточки своих проектов. Вот такая вот получается история, где Time Price — это своеобразная Википедия, где по любому токену из экосистемы ТОН можно найти всю информацию, ознакомиться, посмотреть ссылки, сайт, дорожную карту и так далее.
далее. Посмотреть график, поделиться этим токеном, чтобы не надо было переходить на какие-то сторонние сайты. Ну а также абсолютно бесплатно есть возможность продвинуть свой любимый токен и получить от него в конечном итоге airdrop. Ссылку на TimePrice я оставил в описании и закрепленном комментарии. Welcome! Буду всех ждать и будем с вами на связи. С вами был Алекс. Всем пока-пока!